решили, что сегодня мы начинаем читать семена, как не новый семена, но первый раз я прочитал, сколько лет назад, знаете? Больше 10. Больше, чем 10, может быть, 15 лет назад. Во Вриндаване. VIHE, Vrindavan Institute for Higher Education. Вриндаванский институт высшего образования и обучения. Как я помню, был единственный. Единственный. Единственный раз. Да, я прочитал этот семинар. И здесь это второй раз. Первый раз, what would you say? How to say it? Outside India. За пределами. За что? За пределами. За пределами. Индии. Индии. Да, и поэтому это как. Anyway, it's a historic occasion. Это историческое событие. Это очень красивая книга. И это хорошая, would you say, хорошая причина, reason? Да, причина. Хорошая причина учится английский язык. Вам. Но это она существует, да, на русском? Конечно. Конечно. Sankirtanam.ru, пожалуйста. Oh, really? Sankirtanam.ru. С 2015 года доступно. Okay. Yeah, what did you? What's the word? Iskcon, is it? I searched. Искал. Я искал, но я не нашел на русском. Okay. Вы слышали о Brihat Bhagavatamrita раньше? Okay. Что? Anyway, продолжаем. Что это? Brihat Bhagavatamrita. Anyway, первый момент. Let us just после меня. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Hare Krishna. Да, что это? Brihat Bhagavatamrita. Well, there's a story behind it. Есть целая история о том, как появилась Брихат Бхагаватамрита. Which is mentioned in the beginning of the book. А эта история даже упоминается в самом начале повествования. What happened was Maharaj Parikshit had a son named Maharaj Janamejaya. История такова. У Махараджа Парикшита был сын по имени Махараджа Джанамеджая. Right, and he was ruling after Maharaj Parikshit died at the end of Srimad Bhagavatam. И он взошел на престол после того, как Махараджа Парикшит оставляет тело в конце Шримад Бхагаватам.
You know that he was bitten right at the end. Finally, he was bitten by the snake bird. Вы знаете эту историю. В конце концов, его ужалил змей летающий. So then his son Janmejaya ruled. Затем правил его сын Махараджа Джанамеджая. And after some time, he was given instruction by the great sage Jaimini Rishi. Через некоторое время великий мудрец Джаймини Риши дает ему наставление. Nastavlenia, actually he spoke to him Mahabharat. Наставление он получил в форме Махабхараты. And Janmejaya, he was happy to hear Mahabharat. Джанамеджая с большой радостью внимательно слушал Махабхарату. But at the end he felt, I want to hear more. Но в конце он почувствовал жажду к слушанию большего. We should try, if we try nicely to progress in Krishna consciousness. Если мы прикладываем усилия для прогресса в сознании Кришны должным образом, Then gradually we'll feel more like that. то постепенно подобное настроение будет развиваться и у нас, и нам тоже будет хотеться большего. Я хочу слушать or слышать? Слушать. Слушать. Я хочу слушать больше о Кришне. Пожалуйста. Дайте мне. Дайте мне. Дайте мне. Я не могу жить. Я не могу выжить, кроме, если вы скажите мне больше о Кришне сейчас, не завтра, или через 10 минут. Сейчас. Серьезно. It sounds like a bit of a joke. Конечно, звучит это как шутка. But it's not a joke. Но на самом деле это не шутки. If we are trying to practice nicely, then more and more we'll feel like that. Если мы действительно стараемся практиковать должным образом, следовать процессу, то такое настроение будет пробуждаться естественным образом. Gradually one will become like a fish out of water. Постепенно человек почувствует себя как рыба, выброшенная на берег. If I cannot hear about Krishna, I may die. Если я не услышу ничего о Кришне, то я могу умереть. So this is how Janmejaya felt. Именно так чувствовал себя Джанамеджая. You've got to give me more, some deeper realization. Вы должны делиться со мной более глубокими реализациями. So what are you going to give me? Итак, какими реализациями вы поделитесь со мной? And Jaimini said, yes, I've got something more to give you. Джаймини сказал, что да, у меня есть еще кое-что, чем я могу с тобой поделиться. I will tell you what your father, Maharaj Parikshit, instructed Uttara, right? Oops, what happened? Uttara, yeah. Я собираюсь рассказать тебе то же самое, что рассказывал Махараджа Парикшит Уттаре, Uttara, his mother. своей матери. There was a gap in time after Shukadev Goswami finished his recitation of the Bhagavatam. Видите ли, был небольшой промежуток времени после того, как Шукадева Госвами заканчивает пересказывать Шримад Бхагаватам. Right. And in that gap in time, this is what happened, that Uttara came. И именно в этот промежуток времени приходит Уттара. Tell me, what was really the essence of what Shukadev instructed you?
И она задает вопрос: поведай мне, пожалуйста, суть того, что только что рассказал тебе Шукадева. Yes. So then Parikshit spoke Brihat Bhagavatamrita. И затем Махараджа Парикшит пересказывает Брихат Бхагаватамрита. What he had learnt, and you could say, well, it's sort of like the messages he had gained, realizations he had gained from hearing from Shukadeva Goswami. Он делится уроками, реализациями и пониманием, которое он обрел, слушая Шукадеву Госвами. Yes. And that's what Brihat Bhagavatamrita is. Именно из этого и состоит Брихат Бхагаватамрита. Maharaj Parikshit's realizations after hearing the Bhagavatam and before the snake bird came and bit him. Это реализация Махараджа Парикшита после того, как он выслушал Шримад Бхагаватам и до того, как прилетел змей и ужалил его. So, okay, that's sort of, in simple terms, well, that is like the historical background. Такова предыстория возникновения Брихат Бхагаватамриты в двух словах. And here is a verse. Here's a verse written by the author, Srila Sanatana Goswami. Мы собираемся прочесть стих, который принадлежит авторству самого непосредственно автора Брихат Бхагаватамриты, Шрила Санатана Госвами. Okay, this is verse, Canto 1, Chapter 1, verse 11, yeah. From Brihad Bhagavatamrita, right? Adin, that's it. It's not easy. Adin. Okay, Nibes Bhagavatas. Okay. Yeah. Bhagavad Bhakti Shastranam Ayam Sarasya Sangaha Anubhutasya Chaitanya Devetat Priya Rupata. This book collects the essence of the scriptures teaching devotional service to the Supreme Lord. Эта книга является собранием всех учений Верховного Личности Бога. Это собирается. Собрание. Да. These essential teachings I have personally realized. Эти основополагающие учения я осознал лично. Under the shelter of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Принимая прибежище Господа Шри Чайтаньи Махапрабху. I received them from his dear devotee, Sri Rupa. Я получил это по милости его ближайшего преданного Шри Рупы. Okay, so let us start. Oh, Shri Nitai Gaura Sundar Ki. Let us tell the story of Brihat Bhagavatamrita. Поведаем же историю Брихат Бхагаватамриты. What an amazing literature. Какое же это удивительное произведение. And of course we're getting this. This is published by the Bhaktivedanta Book Trust. Конечно, стоит упомянуть, что книга эта издана Бхактивиданта Бук Трастом. In other words, it is not just one of these literatures some devotees decided to try to translate. Другими словами, это не просто одна из тех книг, которую какой-то преданный просто решил перевести. It is very authorized. Это авторитетное священное писание. And I actually know well, personally, the devotees who were involved in the whole work of translating and commenting and then revising and just making everything just
as wonderful as possible. И я лично знаком с преданными, которые занимались переводом, редакцией, составлением непосредственно всего издания и затем непосредственно выпуском. And they are amazing devotees. И поверьте мне, это все удивительные преданные. And they put so much time and effort and thought into this. Они потратили очень много сил, времени, энергии и вложили в этот труд очень много своих размышлений. Going again and again over the whole thing to just get it right. Перечитывая вновь и вновь весь труд, чтобы правильным образом понять настроение этого произведения. So then Maharaj Parikshit begins his description. Итак, Махарадж Парикшит начинает свое повествование. So he tells Uttara that there was a group of sages, including Narada Muni, who had assembled in Prayag at Dash Ashvamedha Ghat. Собралась группа мудрецов, включая Нарада Муни, вместе под названием Dashashvamedha Ghat. Дашашваметха Гат в Праяге. Right. And they were just in ecstasy. Все они пребывали в экстазе. And they were particularly in ecstasy because they were appreciating each other. В экстазе они пребывали, потому что они ценили друг друга. You know, sometimes we do an exercise like this with devotees. Иногда мы проводим подобное упражнение вместе с преданными. That we get the devotees in groups. Мы делим преданных на группы. And we tell them, now you must express some appreciation of each of the devotees in the group. И затем мы просим каждого члена группы выразить определенную благодарность всем членам группы и рассказать, за что и почему они их ценят. And some amazing emotions, feelings of appreciation, gratitude come out of such discussions. И в результате подобного упражнения, подобных дискуссий возникают удивительные, эмоциональные, чувствительные описания той благодарности, той ценности, которую преданные испытывают по отношению друг к другу. So particularly at this time, they were glorifying each other as follows. И в то самое время мудрецы прославляли друг друга следующим образом. Как вас зовут? Amir. Amir, you have got the most mercy from Krishna. Амир, на тебя пролилась милость Господа больше всех. Then Amir said, no, no, no. А затем Амир говорит, нет, нет, нет. Говори. Нет, нет, нет. Acharya Ratna got the most mercy. На самом деле милость Господа пролилась больше всех на Ачарья Ратну. Acharya Ratna сказал, что? Нет. Кто получил? Madhava Charan Prabhu got the most mercy. На самом деле больше всех получил милости от Господа Мадхава Чаран. But what did Madhava Charan say? Что говорит Мадхава Чаран? Нет, нет, нет. И кто получил? Махапрабху Крипа. И Махапрабху Крипа Прабhu сказал. Нет, нет, нет. Его святейшество Бхакти Чайтанья Свами Гуру Махарадж получил больше всех милостей.
Он сказал, нет, да, шутка, было Нагнаджити Матаджи. Нагнаджити Матаджи получила больше всех милости от Господа. So like this they were going around. И таким образом продолжали преданные прославлять друг друга. And it was just such a joyful mood of appreciation and affection. В таком радостном умонастроении, испытывая любовь друг к другу. And then at some point Narada Muni became very thoughtful. В определенный момент Нарада Муни призадумался. That who really did get the most mercy from the Lord? А кто же на самом деле обрел больше всех милости от Господа? Yeah, now that's an interesting question. Это очень интересный вопрос. Now I got to investigate this. Необходимо провести расследование. So then Narada Muni basically he goes on, you could say, like a quest. I want to find this person. И затем Нарада Муни отправляется на поиски именно этой личности, которая обрела больше всех милости от Господа. So anyway, as this whole thing of glorifying each other was going on, В тот момент, когда проходила вот эта игра по прославлению друг друга среди преданных, one Vaishnav Brahmin came down to the banks of the Ganges, right near where all those sages were gathered. один мудрец, Вайшнав Браман, спустился вниз к берегам Ганги, прямо в то место, где непосредственно находились все мудрецы. He was not a poor man. Нельзя сказать, что он был бедным. And he came right down next to the Ganges. Он подошел прямо рядом, он подошел прямо очень близко к самой Ганге. Sort of marked out a little arena area. И обозначил некоторую площадь вокруг себя. Then brought out a golden throne and put his Shalagram Shila there. Затем он установил золотой трон и разместил на этом троне шалаграма Шилу. And then he placed all sorts of different items as offerings in front of the Shalagram Shila. А затем в качестве подношения он разместил различного вида предметы перед шалаграма Шилой. And then he started a one-man kirtan. А затем начался киртан одного киртании. You must know that if someone does a one-man kirtan and really gets into it, that's something a bit special. Вы должны знать, что если кто-то начинает киртан в одно лицо, так сказать, и действительно погружается в этот процесс, то этот киртан становится действительно особенным. He was chanting on his own. Он воспевал один. And he was dancing on his own. Он танцевал один. And he was just absorbed in a very blissful mood of celebrating with Shalagram Shila. И он был погружен полностью в блаженное умонастроение, празднуя в честь шалаграма Шилы. And then when he finished, he distributed prasad. И когда он закончил праздновать, он начал раздавать прасад. He also distributed different items like pieces of cloth. Он также начал раздавать различные предметы, к примеру, части одежды. All different things that he'd offered to the Shalagram Shila. Различные предметы, которые он предложил шалаграма Шиле. So, yeah, he offered to all the Vaishnavas. Он предложил эти предметы всем вайшнавам. Then he offered to any animals who were there.
Затем он предложил предметы присутствующим животным. Then предния слышите, он предлагал просад. What would you say? Тараканчику. Тараканчику. Тараканчиким. Тараканчикам. Come. Seriously. No, seriously. He distributed prasad to the insects around. Нет, это серьезно. Он, правда, раздавал просад насекомым, которые присутствовали. This is real Vaishnava. Это настоящий вайшнав. Yeah. Great feeling of like family connection with all living entities. В сердце которого живет великое чувство единства со всеми живыми существами на уровне семьи. So when he finished all that distribution, then he took prasad himself with his family. И когда он закончил раздавать предметы и просад всем вокруг, он сам вместе с членами своей семьи принял просад. Then he went to the Shalagram Shila and he told the Shalagram Shila, whatever pious reactions and results may have come from what I have done now, I offer them all to you. А затем он подошел к Шалаграма Шиле и произнес следующие слова. Какие бы благочестивые последствия, реакции я не обрел бы в результате того служения, подношения, которое я совершил, все это я отдаю тебе. Then he put the deity, the Shalagram Shila, away. Затем он убрал Шалаграма Шилу and started getting ready to go home. И приготовился отправиться домой. Narada Muni was watching all of this. Нарада Муни наблюдал за всем происходящим. And he was just amazed. И увиденное его поразило. So Narada Muni came running over to that Brahmin Vaishnava. Нарада Муни бегом отправился к этому браману, вайшнаву. And what did he tell him? И что он ему сказал? You, it is you. You have got the most mercy from Lord Krishna. Это ты, тот самый человек, который обрел больше всех милости от Господа. And the Brahmin Vaishnava was a little shocked. Этот браман вайшнав пребывал в небольшом шоке. Yeah. And he asked, what makes you think that? И он спросил Нарада Муни, с чего ты это взял? And Narada Muni told him that you have such nice wealth. Нарада Муни сказал, ты располагаешь достаточным богатством. And you have such a mood of generosity. Но при этом тебе присуще настроение щедрости. And like just personal opulence of different paraphernalias. Ты обладаешь различными шикарными параферналиями, which you have received from the Lord, которые тебе дал, естественно, Господь. and which you are using so nicely in the service of the Lord. И которые ты должным образом задействуешь в служении тому же Господу. And you cannot hide it. И тебе не удается скрыть это. And you're just so happy to use everything in the Lord's service. Насколько ты счастлив использовать все, что у тебя есть в служении Господу. But the Brahman, what did the Brahman Vaishnav say? Но что сказал Браман Вайшнав? No. Me? What opulence do I have? Нет, сказал он. Какие у меня вообще есть богатства, достояния, о чем вы говорите?
I'm in a wretched condition. Я нахожусь в весьма плачевном положении. Look at me, I don't even have shoes. Посмотрите на меня, у меня даже обуви нет. I'm really so poor. Я на самом деле очень беден. What opulence do I have? Какие еще у меня есть богатства? What charity can I give? Какую милостыню я могу раздать? A little food, a few pieces of cloth. What is that? Небольшое количество еды, какие-то тряпочки. Что это вообще за милость? And what service have I ever offered to the Lord? И какое уж там служение я совершил для Господа? And then he said, actually, I know the person who has received the most mercy from the Lord. А затем Браман Вайшнава говорит, на самом деле я знаю ту личность, которая получила больше всех милости от Господа. You must go and meet him. Ты обязан встретиться с ним. He is a king living in South India. Он является царем, который проживает в Южной Индии. In his kingdom, there are many temples of the Lord and of demigods. В его царстве есть много храмов Господа и полубогов. He feeds everyone with prasadam. Он каждого кормит просадом. And he has one special temple. И у него есть один особенный храм. In that temple, the deity is so attractive and real looking that oftentimes visitors forget he's just a deity. В этом храме находится особенное божество, настолько привлекательное, что кажется, будто оно живое, настолько, что посетители этого храма часто забывают, что это божество. And they speak to the deity. И начинают разговаривать с божеством. Some say that he replies to them when they speak to him. И некоторые утверждают, что божество отвечает на их речи. I can tell you one little experience. Хотите, я поделюсь с вами своим большим опытом? In our main temple in Durban, South Africa, we have very beautiful deity of Prabhupada. В нашем главном храме в Южной Африке, в Дурбане, у нас есть очень красивое божество Шилы Прабхупады. He's just completely real looking. Он полностью выглядит прямо как настоящий, как живой. And we have on a few occasions have people come to us and complain. И у нас было несколько случаев, когда люди приходили к нам и жаловались. Seriously. I was speaking to the Swami. Люди говорили, я обращаюсь к с вами, But he wouldn't reply to me. но он мне не отвечает. Really? Правда. A few elderly people. Правда, несколько пожилых людей обращались с такими жалобами. Swami. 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 Really? So this deity was even more real. Это божество, о котором идет речь, было еще более настоящего вида, прямо как живое. And that king is such a devotee. А царь этот был настолько возвышенным преданным. In that temple, there is a permanent festival going on. Что в этом храме на постоянной основе проходили фестивали. The worship in the temple is constantly improving. Процесс поклонения божеству в храме постоянно усовершенствовался. Because the people in the kingdom, the local people, they're getting more and more inspired to serve. Потому что жители царства все больше и больше вдохновлялись служить Господу лучше. Can I offer the arati? Можно я предложу арати? No, I want to offer the arati. Нет, я хочу предложить арати. No, it's my turn. Нет, сегодня моя очередь.
Yes, we want to see this in our temples. Да, мы хотим увидеть вот такую конкуренцию в наших храмах. You know, in that temple I mentioned in Durban, we have a list of Brahmins who do puja, do the different programs on the altar. В нашем храме в Дурбане, о котором я уже сказал ранее, у нас есть список браманов, которые проводят все важные мероприятия в храме, проводят пуджу, арати. And there are 150 of them. 150 браманов. You want to offer an arati, you must wait 3 months. И если кто-то из них хочет предложить арати, то ему необходимо дождаться своей очереди через 3 месяца. And sometimes they argue, you know, И иногда они спорят. give me a chance. Дайте мне. Listen, how much money must I give you so I can take your place? Послушайте, даже такое бывает. Сколько денег дать тебе, чтобы ты уступил мне свою очередь? Правда? Yeah. And so this is what it was like, and even more in the kingdom of this king. И вот именно в таком настроении пребывали жители царства того царя и даже еще в более серьезной степени. We want to cook more preparations for the deity. Мы хотим готовить большее количество блюд для божества. You just did 20 preparations. Ты всего лишь 20 подготовил. We're going to do 30. А мы 30 сделаем. Yes. So being inspired by the devotion of this king, the people are just coming forward more and more to do more and better service. Таким образом, вдохновляясь преданностью самого царя, жители этого царства вдохновлялись совершать служение больше и лучше. As a result, many saintly people have moved to that kingdom. В результате чего большое количество святых людей переехало на постоянное место проживания в это царство. And the prasadam distribution. А что уж говорить о раздаче просады в этом царстве. Forget food for life, kitchery. Забудьте кичри as food for life. No, they distribute like Sunday feast to everybody. Они распространяли на ежедневной основе то, что мы видим лишь только на воскресных пирах. Каждый день. Два-три раза, 4-5 раз. 5 раз хорошо. Right. The king has given legal ownership to the local temples and deities. И царь даже выдал официальную бумагу о владении, о собственности храма и божества. He considers himself just to be the caretaker. Он себя самого считал лишь только попечителем. There are no social problems. В царстве не существовало никаких социальных проблем. No one is unhappy. Не было ни одного несчастного. No one has any fears. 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 Не было ни одного жителя царства, который пребывал бы в страхе. The land gives crops without being plowed. Земля плодоносила урожаем даже в том случае, когда ее не вспахивали. The vegetables and things just grow. Овощи и другие растения росли сами по себе. There is exactly enough rain. И дождя хватало именно в той степени, в которой его было необходимо. And only at night. И только по ночам шел дождь. The citizens follow the king like
they're his children. И все граждане этого царства следовали указаниям своего царя, как дети подчиняются указаниям своих родителей. And that king, this is that Vaishnav Brahman is explaining all of this. Все это рассказывает тот самый Вайшнав Брахман. The king is prideless. He'll do even the most menial service for the Lord. Этому царю присуща такая скромность, что в нем нет ни капли гордости. Он готов исполнить любое, даже самое незначительное служение лично. And every day he and his ministers and family members have big kirtan together for hours. Каждый день в течение нескольких часов царь в кругу своей семьи, а также в компании своих министров проводит киртаны. So like this you can see he's got so much more mercy from the Lord than me. Таким образом, это очевидно, что он обрел гораздо больше милости от Господа, чем я. So Narada Muni went running down to South India. Поэтому Нарада Муни со всех ног помчался в Южную Индию. You! It's you! It's you! It's you! Это ты! You have got the most mercy from the Lord. Ты обрел больше всех милости от Господа. Because your kingdom is so opulent. Потому что твое царство процветает. So many saintly people are living in your kingdom. Столько святых людей проживает в твоем царстве. They have such good qualities. Обладающие таким большим количеством хороших качеств. You are certainly the recipient of the most mercy of the Lord. Вне всяких сомнений, именно ты являешься обладателем наибольшей милости Господа. But what did the king say? Но что сказал царь? No, нет, пожалуйста. He became very embarrassed. Его смутили такие речи. And he just hung his head down. И он, смутившись, потупил взгляд. And he said, look, I've got so little mercy from the Lord. И он сказал, послушайте, на самом деле мне так мало милости от Господа. First thing, I'm just a human being. Во-первых, я всего лишь человек. We only live for a few years. Мы живем всего лишь несколько лет. What sort of mercy is that? Что это за милость такая? Our life, it comes and it just goes before we know what happened. Мы рождаемся, а затем жизнь заканчивается до того, как мы успели понять, что вообще произошло. Did you know it's like that? Вы заметили, да, что вот так вот происходит? Wait till you're 68 years old. Подождите, до 68 доживете и поймете. Then you'll see really clearly. И тогда вам это будет ясно и очевидно. Shri Shri Nitai Gora Sundar Ke. Yes. So I have such a short lifespan. There's no opportunity to practically do anything. Моя жизнь настолько коротка, что у меня практически нет возможности сделать что-либо существенное. I start some program and then I say, oh, my life is practically finished. Я начинаю какую-либо программу, затем понимаю, что моя жизнь вот-вот закончится. I have very little opulence. На самом деле никакого процветания. And I can't give much to other people. Я не могу дать что-либо людям. A little prasadam every day, what is that? Небольшое количество просады, которое я распространяю, так это не в счет. Kasha, kartoshka, Щи. Щи. Shia kasha. Щи каша, пища наша. What can I give
a few sabjis. Что я могу дать? Пару видов сабджи. Oh, it's not much at all. Это вообще не в счет. It's not what these people deserve. Это вообще недостойно на самом деле людей, которым мы это предлагаем. But that's Недостойно большего. That's all I can scrape together. Но это все, что мне удается наскребсти ради них. And I have no independence. И никакой независимости у меня нет. What can I do? I'm in a controlled situation. На самом деле я нахожусь в ситуации, когда сам являюсь подконтрольным. And I'm always frightened. И я всегда боюсь. When will death come? Когда придет смерть за мной. And I'm always under the modes of nature. Я также нахожусь под влиянием гун природы. What sort of mercy have I got? I didn't get any mercy. О какой милости вы говорите? Я никакую милость не обрел. In fact, I'm sure, even in the future, I will not be able to get the mercy of the Lord. Более того, я уверен, что в будущем я не смогу обрести никакую милость Господа. So what you're saying is wrong. Поэтому все ваши слова некорректны. So then the king said, you know, I know who has got the mercy of the Lord. Затем царь говорит, но я знаю того, кто обрел милость Господа. The real recipients of the Lord's mercy are the demigods. Настоящие обладатели милости Господа полубоги. Yes. Headed by Lord Indra. Во главе с Господом Индрой. Look at my body. I have to keep washing it a few times a day. Посмотрите на мое тело, его нужно омывать несколько раз в день. If I don't, it becomes a little, не очень. Если я не буду омывать свое тело 3 раза в день, то тогда я превращусь в вонючку. They have effulgent, ever fresh bodies. А у полубогов тела совсем другие, они вечно свежи. They are so wonderful. They are worshipped by ordinary people like us. Они настолько замечательны, что достойны поклонения таких обычных людей, как мы. They are fixed in sattva gun. Они полностью утверждены в саттва-гуне. Therefore, they're always happy. Именно поэтому они постоянно счастливы. And they're worshipped by their devotees, and they fulfill all the desires of their devotees. Их преданные постоянно поклоняются им, а сами полубоги всегда исполняют все желания своих преданных. I can't even fulfill my own desires. А я не в состоянии выполнить даже собственные желания. For their food, they get the nectar of immortality. А в момент приема пищи они пьют нектар бессмертия. And they live in the heavenly planets. А живут они на райских планетах. Someone like me can only go there after many years of perfect piety. Такой, как я, может достичь райских планет лишь только после многих рождений, совершения благочестивых видов деятельности. Много лет, может быть, много жизней тоже. So they are especially favored by the Lord. Поэтому именно они являются теми самыми личностями, которые снискали особую милость Господа. Just look at their situation. Посмотрите положение, которое они занимают. And amongst them the topmost is Indra. И во главе всех полубогов стоит Индра. Wow, the mercy he has got from the Lord. Какую же милость обрел он от Господа? Normal demigods
can only give certain particular things. They can't give so many different things. Обычные полубоги в состоянии дать лишь только определенный набор каких-то благ. Они не могут дать все блага. But Indra, he can practically give anything. Но Индра в состоянии дать практически все, что угодно. He can curse or benedict as he likes. Он может проклясть, а может благословить по собственному усмотрению. And me, I just live for a few years. А кто я такой? Я живу всего лишь несколько лет. He lives for 71 cycles of the 4 yugas. А Индра живет в течение 71 цикла 4 юг. That's mercy. Вот это милость. For his horse, he has Uchashrava. У него в качестве лошади Учашрава, Yeah, heavenly super horse. райская суперлошадь. His elephant is the 4-tusked Airavata. А слон у него Айравата с 4 бивнями. He has a Surabhi cow. И у него есть корова Сурабхи. I've just got ordinary cows. А у меня просто обычные коровы. At the back of his palace is the Nandana garden. А позади его дворца находится сад Нандана, There are Parijata trees. где произрастают деревья Париджата. Their flowers fulfill all desires. Цветы, которых исполняют все желания. The creepers and vines there, they take on any form that he likes. Лозы и лианы, произрастающие там, принимают любые формы по его желанию. And on top of everything, И в дополнение ко всему вышесказанному, the Supreme Personality of Godhead, Lord Vamana, became his younger brother. сама Верховная Личность Бога, Господь Вамана, стал его младшим братом. And he protects Indra from all dangers. И защищает Индру от всех опасностей. And he accepts whatever Indra offers him. И принимает все, что Индра говорит ему. What do you think of that? Что вы думаете об этом? Surely you can see he has got the most mercy of the Lord. Вне всяких сомнений, конечно же, именно он обрел всю милость Господа. So Narada said, wow, that's amazing. You're right. Нарада сказал: да, удивительно, ты прав. I'm going to meet Lord Indra. Я отправляюсь на встречу с Господом Индрой. So off went Narada Muni to the heavenly planet. И Нарада Муни был таков. Он отправился на райские планеты. And you know what happened when he went there and met Indra? И знаете, что случилось, когда он прибыл на райские планеты и встретился с Индрой? Wow, unbelievable. Невероятное развитие событий. Tune in tomorrow morning to find out. Настраивайтесь на нашу волну завтра утром и узнаете все подробности. What time? В 7:30, наверное, 8. В 8 часов. И узнаете, да? Подробности. Unbelievable. Невероятное развитие событий ждет вас. Shri Narada Muni Ke. Shri Brihat Bhagavatamrita Ke. Jai! Srila Prabhupada Ke. Jai! Go Premanande. So, what we'll do, we have a class in the morning, class in the evening. Мы